Но мы с вами медленно переносимся в Париж. Живописные улочки, узкий аромат кофе, романтика готической архитектуры и танго. Стремительное, темпераментное, как диалог влюбленных, внезапно разлученных обстоятельствами. Парижское танго. Солистка Наталья Чернякова. Сегодня у Наташи день рождения, разрешите. Давайте мы все вместе поздравим ее с днем рождения. Спасибо огромное, Валерий Борисович, за все сердечное спасибо. Спасибо вам. Пусть Парижа танго снова звучит, пусть в ритме танго сердце стучит. Я хочу, чтоб виден город родной, я танцую мы с тобой. Парижа танго, оркестр играет, от части сердца замирает, когда в глаза ты мне Tuesday night.